Сейчас вон собак запряжем и потащим. Блин, проваливаюсь. Леха, за многие годы первый раз у нас будет костер. Я так хочу костра, я хочу костра. Я хочу какао на костре. Сейчас все будет. Пошли, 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 пошли. Пошли, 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 пошли. Пошли. Не получается на салат. Давай, пошли потихоньку. Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли. Давай, вперед, вперед, вперед. Пошли, пошли. Пошли, пошли. И цепляется с этой стороны. Ой, как хорошо. Очень хорошо. Супер хорошо. Что пока я ноги из снега выдергивал, понял, что я старею. Эй, стрекозы, хватит драться, вы же устали. Пошли, мои хорошие, давай. Аля, пошли. Пошли, пошли. Пошли, вперед, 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 вперед. Пошли. Пошли. Почему она обывалась и понять не могу? Ой, пардон. Да, центр тяжести высоко, бревно переворачивать. Салазочки короткие сильно. Пошли. Главное, она в одну сторону переворачивается и все. Пошли. Что-то я устал ходить за этими лисинками. Одну штуку приволок. Маленько пришлось еще вручную ее тащить. Все-таки, да ну, глубокий снег им плохо. По ровному они вытащили нормально. Положили бы аккуратно. Да. Сейчас санками всю палатку запутает. Урод! Маленький. Дебила пес. Там если только съездить. Он у нас... Веточки, сучки. А сейчас на санках съездим. Сейчас на санках съездим. Буржуй вчера вот просто честно отработал. Он очень тащил хорошо груз. Он ветеран социалистического труда. Да. Вернее, нет. Он ударник социалистического труда. Он вчера не вякал, не пикал, тащил свой груз от начала до конца. В конце мы, правда, у нас рюкзаки забрали, на снегоходе увезли. Последние километра 4 оставалось, наверное. Вот. И мы с Лешей просто их вдвоем связали, две собачки. И вдвоем за ними нормально они нас тащили по ровному, очень хорошо даже. Да, они и в подъем неплохо тащили, пока совсем крутяк не стал. Ну да, в крутяк уже я один тащил. Потом они уже такие встают, оглядываются. Ребята, вы там не принаглели? Да. Может, сами пойдете? А потом я один с ними в гору ушел, Леша потом топ в гору. Вообще, Леш, надо тебе пару собак, тогда мы будем вообще просто лететь. Ну, вообще они молодцы. Конечно, я много ругаюсь на них, матерюсь, но они просто суперские собачки. Вот этот бык колхозный, мы салазки не отстегнули еще, пойдем за дровами. Так он это, ходит с ним. Бур, иди ко мне, маленький. Бур, иди ко мне иди. Давай, скорее, скорее, тащи сюда салазки, давай. Давай, сейчас. Че ты визжишь? Ой, тебя далеко пристегнули. Ну, тебя нельзя не отстегивать, моя хорошая. Я не хочу тебя ловить по всем приютам потом. Ты стрекоза та еще у нас. У нее ревность большая, что я сейчас с Буром общаюсь, а она далеко. Сейчас, маленький, я к тебе иду. Сейчас, все, иду к тебе. Сейчас иду к тебе, сейчас. Как я уже говорил, с костром мы много-много лет не ходили. Мы не будем тут
мудрить, типа рассказывать, как надо делать костер в зимнем лесу. А просто... Все знают лучше нас, Да, как делать. лукаво не мудря, свалили елку. Сейчас вот Леша говорит, надо Козырек подложить. где-то грохнул наверху. А? Козырек где-то наверху. Лавина. Сейчас положит, чтобы не протаивало сильно, по крайней мере, маленько держало. Чтобы они сразу не садились. От края прямо. Потому что под нами снегу, минимум 2 метра. Можно длинные, развести, можно маленько посидеть. длинные положить, не рубить. Вот здесь на конце сделать костер, вот здесь, на конце просто. И просто под ними вытает, а она все равно будет держать. И костер не упадет, пока не прогорят нижние бревна. Нам, короче, он не для обогрева, не для жратвы, нам просто посидеть и посмотреть на огонек. Нет. Нет, Леша, ты не прав. У меня есть колбаска одна, осталась. Вот, точно. И я хочу ее зажарить на костре. Я этого не делал десятки лет. С появлением баллонов, газа в баллонах все ночевки холодные происходят так. Газ, кружка чая, кружка какой-то еды, газ выключается, в спальник залез, все выключил, и утром просыпаешься, вся палатка, и ты сам, и в спальник в куржаке. Давай зажигаем, посмотрим, как хорошо нам станет у костра жарить колбасу, или сидеть в палатке, любоваться газовой горелкой, нюхать выхлоп. Газовой горелки. Ну все, мазь пошла. Столько лет без костра жить, елки-палки. Я уже представляю, как будет пахнуть жареная колбаска. Вообще классно. Она одна, но она будет обалденно вкусная. Она начнет журчать, шкварчать на угольках. Жир начнет с нее капать. Она станет розовой, с коричневатым оттенком, пахнуть дымком. Давай правду матку порежь, а? Костер такой, костер сякой, надья, 3-2 бревна. Вот какой у тебя есть костер, такой тебе и классный. Вот и все. Вот ты его разжег, и тебе хорошо. Мне еще все интересно, они все говорят, вот надо на снегу, на снегу. Снимают где-то европейская часть России, допустим, а там снега вот так. И больше там его не бывает. И на глубоком снегу, по сути, это никто не пробовал разжигать. Все знают, как надо, но никто не пробовал. Поэтому вот, не знаю, сейчас посмотрим, что у нас получится. Ну что, яма получится, костер туда упадет, и все как всегда. Как всегда. Сильно упасть он не должен. Вот когда выгорят вот эти бревна по центру, и тогда начнут туда валиться, вот тогда будет яма. Но не раньше. А так мы... Не, яма начнется, Леш, формироваться уже сейчас. Вниз тепло идет, она формируется. И они висят над ямой, потом один угол обваливается или одна бревешка, и он разваливается. Это проверено уже 100 раз. Видишь, не отрубили сучки, у нас он сильно быстро сгорит. А нафиг трудиться? Вот ты зажег сухшняк, он уже горит. Вешай, вари сейчас чай, там что ты хочешь делать. Мы ничего не будем, конечно. Ну да, я уже говорил, нам костер для того, чтобы просто был. Да. Сосиску я хочу пожарить, когда угли будут. Мне надо найти веточку, на которую я наколю. Тут ни рябинок, ничего нету. На чем наколоть сосиску? Ну, все-таки я считаю, что в костре есть свои минусы какие-то. Он деморализует как-то. Отходить от него неохота, да? Да. С другой стороны, что, пришел, обсушился, согрелся. И все. И нормально. Смотри, что, ветер меняется. Ну, смотри, я стою, у меня ботинки таять начинают, оттаиваться. Вот тоже минус. Бахилы стоят, бахилы мокрые будут. Да, мокрые. Ну, я говорю, плюсы и минусы есть. Если хорошо вытоптаться... Нет. Если вот так, как вот в средней полосе снимает, там 15-30 сантиметров снега, не вопрос. Он утопчется вот. Да, утоптал вокруг и все. А здесь сейчас будет таять, я говорю, 2 метра яма будет, потом ступеньки туда таскать. Вот мы раньше ходили, вот, вешали яма, как? это примерно, и еще где-то с метр можно добавить. И а вот вот этот уровень снега будет примерно вот такой, как вот сейчас здесь. Ну тут под нами, наверное, курумник. Ну, Наверное, крупный равно, курумник. Может быть и снегу не поменьше. Вот чем мне хаска нравится, вот вчера пришли, так же, она бах в снег и спать устала, типа я. А буржуй, палатку ставишь, он уже туда лезет в палатку, он типа дрожжи продает, и его прям пинками выгоняешь с того места, где палатка будет стоять.
материшься, гонишь, а он опять. Только палатку начинаешь ставить, он уже в нее лезет. Короче, вот такой, о, лег около. А где он лег? А вон он. Вон где лег. Ну, поближе к палатке, да. Если разъяснить, сегодня будет мороз. В принципе, когда вот раньше не было газа, мы брали с собой сетку. Сетку сечением 3-5 миллиметров, металлическую, тонкую. Такой листочек небольшой, 60 на 60, наверное, или 60 на 40. Мы вешали сетку между деревьями, и в этой сетке просто с маленьких веточек, с таких сухих веточек, делали небольшой костер. Кстати, грелась вся группа около него, и еще успевали сварить, покушать, и яма не выгорала, и не надо было в ступеньки какие-то в яму. Просто стоишь около дерева, стоя, варишь, потому что костерок подвешенный, и все нормально. Просто сейчас сетку таскать неохота. А на самом деле хорошо. И просушишься, по крайней мере, до талии, сверху ты весь просушишься. Вот она, мечта. Жареная колбаска. Да, целую вечность я ждал этого момента. Как же она называется, я забыл. Специально жарить на костре. Мне не верится, что мы перекусим у костра. Бывает же такое, сам себе создаешь проблемы в жизни. Типа надо выспаться, сходить в поход, но пилу и топор тащить лень. Ну вот, прошло 3 часа. Вот так она горит, эта кучка из дров. У нас так получилось, мы положили сначала трухлявые макушки, а комли-то уже потом притащили, пилили по ходу дела. По-хорошему комли бы вниз, макушки наверх. Быть патентом с таким количеством дыма. Ну, да. Да это утром ты будешь как урод весь, морщинистый, весь в соплях. Нет, Черный. я без палатки не ходок. Удовольствие ниже среднего, короче. Я говорю, Леш, без палатки не ходок. А, ну да. Скоро весна. Настоящая весна. Осталось маленько, неделя-две, и будет настоящая весна. Амзас уже вскрылся, снял шубу зимнюю. Ты, дурочка, к краю не подходи, а то стрекоза. Вообще-то пристегнута.